Bonjour. Дорогие друзья, добрый день. Рад приветствовать на фестивале Акусмониум. Voilà. Сегодня у нас французская программа, вчера была австрийская, и вечером будет Акусмониум на основной сцене, а сегодня мы начинаем с галереи плавающего звука. Я вам рад представить изобретателя Акусмониума, замечательного композитора Франсуа Пейна. Mais peut-être il faut d'abord définir акусматик. И для начала хотелось бы дать определение акусматическому. Après, nous pourrons parler des régions, des domaines différents à l'intérieur de ce vaste espace. И потом в рамках этого обширного понятия можно будет говорить о чем-то более конкретном, о более узких областях. D'abord, il faut que je dise une première chose qui est tout à fait importante. C'est qu'il y a deux dates qui sont primordiales dans l'histoire de l'humanité. Начну с двух очень важных дат в истории человечества. La première date est très lointaine, c'est l'apparition du feu. Первый из них, это было очень-очень давно, это появление огня. La maîtrise, de pouvoir produire du feu, de maîtriser du feu, de garder du feu, d'éteindre du feu, de rallumer du feu et d'utiliser le feu. Это момент, когда человек смог добывать огонь, производить его, поддерживать, гасить, управлять огнем. Ce jour-là, l'homme a cessé d'être un animal. И в этот день человек перестал быть животным. Pour une part, il est resté un animal, mais il a construit par-dessus l'animal une couche supplémentaire. Какая-то часть его сохраняла животное происхождение, но на нее наложился новый дополнительный слой. L'animal et une couche de cerveau par-dessus l'animal. Человек, и на него накладывается еще один слой мозга. Parce que la maîtrise du feu a changé son métabolisme. Поскольку возможность управлять огнем изменила метаболические процессы человека. Il a cessé de manger des choses crues, il a mangé des choses cuites. Человек перестал есть сырое и стал есть приготовленное. Tous ses organes sont différents. И это привело к изменениям в его внутренних органах. Et il ne peut plus revenir en arrière. И вернуться назад было уже невозможно. Il a coupé la route avec la régression animale. Путь назад к стадии животного был отрезан. Il est obligé de devenir intelligent. И теперь у человека не оставалось выбора, ему пришлось стать разумным. Même si cette intelligence va l'unir considérablement. Даже если этот разум, эта разумность будет в какие-то моменты действовать против самого человека. L'intelligence est une gestion très difficile. Управлять разумом очень сложно. La deuxième grande date, équivalent à l'apparition du feu, Вторая дата настолько же важная, как момент появления огня, est toute récente. она более современная. C'est l'apparition et la maîtrise de l'électricité. Это появление электричества. Nous sommes au début de l'ère électrique de l'humanité. Здесь стоит говорить о начале электрической эры в истории человечества. Pour bien en parler, il faudrait se projeter dans 100 000 ans, au moins. И для того, чтобы правильно представить себе эту эпоху, нужно перенестись на 5000 лет вперед. Et nous sommes dans une période, ici, maintenant, très intermédiaire. И вот мы попадаем в нашу современную эру, промежуточную эру, Comme des êtres qui ont compris le feu, mais pas encore très bien compris l'électricité. И представьте, человек уже хорошо управляет огнем, но не очень хорошо ладит с электричеством. Il manque une troisième couche de cerveau qui n'est pas encore prêt. И ему не хватает еще одного мозгового слоя, который пока не сформировался окончательно. Sauf quelques visionnaires. Только у людей, которые обладают исключительным видением, Dont nous faisons partie. к которым мы относимся. C'est-à-dire des gens qui jouent avec le phénomène de la vitesse électrique.
И я говорю о людях, которые могут играть с феноменом электрической скорости. Et par exemple, je pense que la pensée de l'écoute du son à la vitesse électrique, c'est-à-dire la vitesse lumière, change complètement notre manière de percevoir. И поэтому мне кажется, что если говорить о слухе в связи с электрической скоростью, со скоростью света, это полностью меняет наше представление о том, как мы воспринимаем звуки. Déjà, nous avons la possibilité de fixer le son. Тогда у нас, например, появляется возможность зафиксировать звук. Le son, normalement, c'est une chose éphémère et qui disparaît tout seul. Обычно звук представляет собой эфемерную субстанцию, которая быстро исчезает. En analogie avec notre mémoire aussi, qui garde très courtement la mémoire de ce qui est arrivé. И это можно сравнить по аналогии с нашей памятью, которая хранит только краткий период времени то, что произошло. Le son s'évapore, il disparaît. Le son s'évapore et disparaît. Et la mémoire aussi garde et oublie. Звук исчезает, растворяется, и точно так же наша память стирается временем то, что мы помнили раньше. Mais avec l'apparition de l'électricité, nous avons la possibilité de fixer le son, de faire une trace du son, de garder une trace du son. Но с появлением электричества у человека появилась возможность сохранить звук, зафиксировать, оставить его след. Et de pouvoir aussi utiliser le temps dans tous les sens, dans le sens qui s'amortit ou dans le sens inverse. И он также получил возможность использовать время во всех направлениях, как в сторону будущего, так и в сторону прошлого. Et encore pire, nous pouvons fabriquer un temps irréel, où on prend un instant ici, un instant là, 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 et on fabrique un zigzag du son. И что еще более сложно, мы можем создавать нереальное время. Мы можем взять один момент отсюда, другой отсюда, третий с третьего места и создать между ними зигзаг звука. Nous pouvons le faire, mais nous ne pouvons pas le comprendre. Сделать-то мы это можем, но понять нет. Nous sommes en avance pour faire, mais en retard pour comprendre ce qui se passe. Таким образом, мы оказываемся впереди с точки зрения того, что мы можем произвести, создать, но отстаем в плане понимания. Donc c'est un extraordinaire espace de jeu. И таким образом создается необычайное пространство для игры. Nous sommes comme les bébés qui apprennent à faire tomber quelque chose et à ramasser quelque chose. Мы как детишки, знаете, которые бросают какой-то предмет и поднимают его обратно. Et régler à quelle vitesse la main doit aller pour attraper quelque chose. И им нужно некоторое время для того, чтобы настроить скорость, с которой они рукой хватают этот предмет, чтобы он не упал. Et comment on peut prendre une chose et la déchirer en deux, ou prendre deux choses et la réunir en une. Или, например, взять какой-то предмет и разломить, разорвать его на две части, или две эти части, два предмета соединить вместе. Il faut des mois et même des années pour les bébés pour apprendre ces choses-là. Маленьким детям требуются многие месяцы, порой годы для того, чтобы научиться таким простым вещам. Et maintenant, pour l'être adulte, il faut des mois et des années pour comprendre le phénomène des traces électriques. И подобным образом взрослым людям требуются месяцы, годы жизни для того, чтобы понять феномен электричества, электрического звука. Alors, comme artiste, maintenant, qu'est-ce que je suis, moi? А теперь, какое мое отношение к этому как к художнику? Comme artiste, je suis quelqu'un qui a une culture occidentale. Как художник я являюсь представителем западной культуры. Mais pourtant, je suis né en Afrique, à Madagascar, И тем не менее, родился я в Африке, на Мадагаскаре. et pendant les 12 premières années de ma vie, j'ai vécu dans la forêt africaine. И первые 12 лет своей жизни я провел в африканском лесу.
comme les hommes primitifs. как это делали, как жили когда-то примитивные люди. Pas d'industrie, pas d'électricité, pas d'eau, rien. И там не было, соответственно, ни промышленности, ни электричества, ни водопровода, ничего не было. C'était il y a longtemps, pendant la guerre, И это было давно, во времена Второй мировой войны. Deuxième Guerre mondiale. Et là, comme enfant, j'ai été très attentif aux sons et aux significations des sons. И тогда, будучи ребенком, я много внимания уделял звукам и тому, что они значат. Et comme un petit son peut être l'annonce de quelque chose de très dangereux. И тогда я узнал, что очень небольшой, незаметный звук может быть предвестником чего-то опасного. Un serpent, une araignée, Так, например, шуршит змея или паук в траве. quelque chose qui est mortel Что-то, что может потенциально вас убить. et qui fait pourtant. Но при этом звук издает совершенно неслышный. Donc, être très attentif. И я научился быть очень внимательным к звукам. Mais mes parents et ma culture sont celles d'un Européen. Но все же мои родители и культура, которую они мне привили, были западными. Pas d'un Africain, pas d'un Asiatique, pas d'un Océanien, pas d'un habitant du Groenland ou des choses comme ça. Un Européen. То есть они были европейцами, не африканцами, не азиатами, не были ни из Океании, ни из Гренландии, а именно из Европы. J'ai un bagage culturel qui est un héritage par ma naissance. И поэтому при рождении я получила этот европейский западный культурный багаж. Et quand j'ai voulu faire de la musique, mes dieux ont été Debussy, plus tard Bach. J'ai commencé par Debussy, après j'ai remonté jusqu'à Bach. Поэтому, когда я решил заняться музыкой, кто был моим кумиром, на кого я ориентировался, сначала это был Дебюсси, а потом это был Бах. Après j'étais sur, bien sûr, Beethoven. Потом Бетховен, Après j'étais sur Chopin. затем Шопен, Après j'étais sur Stravinsky, потом Стравинский, Bartók, Барток, Messiaen Мессиан et la musique concrète. и конкретная музыка. Mais avec un bagage et un héritage culturel de la musique écrite et composée par les 300 ans de l'histoire de la musique. И каким мой был музыкальный багаж, это музыка, записанная музыка, которая создавалась европейскими композиторами в течение 300 лет. Ça limite beaucoup mon champ d'action. C'est une limite. Это сильно ограничивало мою сферу действия. De mon expérience africaine, j'ai gardé l'importance du total sonore. Но с моего детства в Африке, с моего африканского звукового опыта, я помнил об важности звука. Mais j'ai utilisé le principe du total sonore dans une conception de la musique occidentale. Но тем не менее, я приспосабливал эту мысль, это понимание к западной музыке. Et pourquoi je dis ça? Parce que en même temps, il y a un élargissement et en même temps, il y a une orientation. И что получается в таком случае? С одной стороны, это расширение понятия, с другой стороны, это какая-то большая конкретика. Je veux définir quelque chose qui est paradoxal, c'est-à-dire un agrandissement d'horizon, mais à l'intérieur d'une direction de pensée. Таким образом, получается расширение горизонта, но внутри определенной четкой идеи. Il y a d'autres directions de pensée. Существуют и другие идеи, другие направления. Les principes de la musique captée par l'électricité est fixé
peut être utilisé dans d'autres directions. И принцип музыки, которая записана, электрического звука, который записан, может использоваться и в других областях. Par exemple, on peut être très intéressé par la prise de l'image du son de la nature. Например, очень интересно это запись звуков природы. Et d'écouter l'équilibre des échanges des écosystèmes. Это попытка услышать гармонию, понять, каким образом общаются экосистемы. Et Murray Schaeffer a été justement, et puis tout le land art qui a continué, sont orientés dans cette optique, dans cette direction. И именно в этой сфере, в этом направлении работал Мюррей Шефер и его последователи. On peut utiliser aussi la musique de synthèse électronique dans un sens de percussion. Можно использовать электронную музыку и как перкуссию. À ce moment-là, le point important, c'est le beat et le rythme et la saccade et la secousse cardiaque pour influencer la vitesse du son et la vitesse du sang dans le corps. В данном случае на первый план выходят, соответственно, ритм музыки, вибрации, которые она производит в теле, меняя направление распространения звука и крови в организме. En gros, toute la musique électronique est dirigée dans le domaine de la percussion, c'est-à-dire de l'attaque violente pour agir sur le cœur. И, в принципе, вся электронная музыка и двигается в этом направлении. Это сильный, мощный, повторяющийся звук, который меняет ваше физическое восприятие, состояние вашего сердца. Musique de pulsation. Это музыка, которая пульсирует. On peut utiliser aussi la fixation du son pour essayer de prendre l'image de la société. Можно использовать запись звука для того, чтобы создать образ общества. Et pour faire connaissance avec les différentes régions du monde. И чтобы познакомить слушателя с разными регионами мира. Écoutez comment parlent les Arabes, comment parlent les Océaniens, comment parlent les oiseaux. Послушать, как говорят арабы, как говорят в океане, как говорят птицы. Comment parlent les baleines, comment parlent les poissons, et comment parlent aussi les animaux qui échangent avec des ultrasons que les oreilles humaines n'entendent pas. Как говорят киты, как говорят рыбы и другие животные, которые общаются друг с другом с помощью ультразвука, который человеческое ухо не воспринимает. Tous ces domaines sont tous aussi intéressants les uns que les autres. Все эти области также интересны и увлекательны. Mais moi j'ai choisi le domaine, entre guillemets, musical, traditionnel. Но я выбрал, в кавычках, музыкальное направление, традиционное музыкальное направление. J'ai accepté la révolution électrique. Я принял электрическую революцию Dans le sens de l'évolution du langage musical de ma tradition. с точки зрения, рассматривая ее как эволюцию музыкального языка моей музыкальной культуры. Comme Varese a utilisé les instruments de percussion Как Варес использовал перкуссию, avec la pensée d'un symphoniste. при этом воспринимая ее как симфонию. Varese est d'une certaine façon le successeur de Beethoven. Варес с этой точки зрения является последователем, наследником Бетховена. Beethoven a inventé le fortepiano. Бетховен придумал фортепиано. Avant Beethoven, la musique c'est pam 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 pam. До него музыка была вот такой, не рискну повторить. Après Beethoven, la musique c'est pam pam pam. А вот такая была музыка после Бетховена. Voilà. Beethoven a inventé les différences dynamiques, Бетховен придумал динамику разниц музыкальных, organisées musicalement. организованных в музыке. Varese est le successeur de Beethoven. И Варес в этом отношении последователь, наследник Бетховена. Il invente une musique
uniquement avec les instruments de percussion. Он придумывает музыку, используя только инструменты перкуссии, Mais dans la pensée beethovenienne, но продолжая идею Бетховена. pas dans la pensée du jazz, pas dans la pensée des Africains. Вовсе не делая ссылку ни к джазу, ни к африканской музыке, C'est dans la pensée de la musique européenne, а именно в продолжении истории европейской de sa музыки culture. и своей музыкальной культуры. Plus près de nous maintenant. Pierre-Henry, Pierre Schaeffer ont apporté la musique concrète. Теперь нечто более современное. Пьер Анри и Пьер Шефер создали конкретную музыку. Qu'est-ce que c'est la musique concrète? Что такое конкретная музыка? La musique concrète, c'est l'idée que la musique peut être influencée par une nouvelle procédure, qui est la procédure radiophonique. С точки зрения конкретной музыки, на музыку можно влиять радиофонией. Qu'est-ce que c'est la procédure radiophonique? Что такое радиофония, радиофонический процесс? C'est un changement radical de position d'écoute. Это резкое изменение положения слушающего. Avant la radiophonie, l'écoute était directe. До появления радиофонии слушание, восприятие звука происходило прямым образом. Par exemple, quelqu'un parle à d'autres personnes Например, кто-то говорит с кем-то другим dans la même salle. в одном и том же помещении. Il y a celui qui parle, Есть говорящий, comme moi. например, как я, Il y a les personnes qui écoutent, comme vous. и есть слушающий, как вы сегодня. Alors, c'est le théâtre ou c'est le concert symphonique. Это, например, структура театра или симфонического концерта. Émission directe du son et réception directe du son. Это прямое произведение, прямое восприятие звука. Arrive l'électricité, А потом появляется электричество, arrive le microphone. появляются микрофоны. Le son ne va pas dans vos oreilles, le son va là-dedans. И теперь звук не идет прямо в уши слушающего, а он попадает в микрофон. Il continue dans un fil, Дальше он по проводу проходит il va dans un émetteur, и попадает в колонки в усилителе. il traverse l'air, Он проходит по воздуху огромный путь. il est reçu par une antenne Далее его принимает антенна, et vous avez un récepteur. и у вас есть приемник. Et les personnes qui font du son ne sont pas dans le même endroit que les personnes qui écoutent le son. И теперь тому, кто производит звук, вовсе не обязательно находиться в том же помещении, как и те, кто его слушает. Par exemple, il peut y avoir beaucoup de personnes qui font les sons, Например, можно взять большое количество людей, которые производят звук, par exemple un orchestre symphonique, скажем, симфонический оркестр, 120 musiciens, 120 музыкантов. et de l'autre côté, une seule personne qui écoute А с другого конца будет всего лишь один человек, который будет их слушать par la radio по радио, et qui ne voit pas. и который не будет видеть оркестра. Alors, qu'est-ce qui se passe là? Что происходит в таком случае? Il se passe ce qu'on appelle un débrayage spatio-temporel. Est-ce qu'on peut traduire ça facilement? Происходит своего рода временно-пространственный разрыв. On a retiré la solidarité de l'espace et du temps. Теперь слушающий и говорящий не находятся в одном времени и пространстве. Et on est dans l'écoute pure d'un objet sonore. И появляется понятие чистого восприятия, слушания звукового предмета. Pierre Schaeffer était un homme de la radio. Пьер Шефер много работал в сфере радио. Et ça l'a beaucoup fait réfléchir qu'on peut écouter sans voir et sans connaître l'origine de ce que l'on entend. И он много думал о том, как человек может воспринимать звук, источник которого он не видит и не знает. Et ce que l'on entend.
И в таком случае человек вынужден каким-то образом интерпретировать то, что он слушает. Alors, son idée, c'était tout de suite d'essayer de faire de la musique, pas avec les instruments de musique, mais avec les bruits. И первая мысль, которая пришла ему в голову, это создать музыку не с помощью музыкальных инструментов, а с помощью шумов. Donc, son première idée, c'était essayer de faire une symphonie de bruit. Итак, первая идея — это симфония шумов. Pourquoi? Parce que notre oreille peut entendre un son de trompette, mais peut entendre aussi un bruit. Почему? Откуда такая идея? Наше ухо может слышать звук трубы, скажем, но также оно слышит и другие шумы. Si on voit quelqu'un qui fait un bruit, Например, кто-то, кто производит шум. on entend le bruit, Мы слышим этот шум. mais on voit aussi quelqu'un qui fait le bruit. Но мы видим также человека, который его производит. Il y a un parasite. Celui qui fait le bruit gêne, empêche d'écouter vraiment le bruit. И вот этот паразит, он шумит и мешает нам слушать музыку. Parce qu'on regarde son geste et on ne donne pas de valeur. Мы видим, что он делает, и поэтому очень негативно воспринимаем тот звук, который он производит. Mais si on regarde un violoniste qui joue avec un violon Stradivarius qui coûte plusieurs millions, Но если вы смотрите на музыканта, который играет на скрипке Stradivarius за много-много миллионов, et que le violoniste, c'est un garçon qui a travaillé pendant 20 ans, 10 heures par jour, и вы видите этого скрипача, молодого человека, который 20 лет, 10 часов в день учился играть на этом музыкальном инструменте. et si avec son archet sur son Stradivarius, il fait un très vilain bruit, И если смычком он по этой скрипке Stradivarius проводит, и получается ужасный мерзкий звук. le même que je peux faire avec du papier et de verre en frottant sur la table. Вот такой же звук, как, например, бумагой по столу провести или по стеклу. Le jugement sera très différent. Но оценивать эти одинаковые звуки мы будем по-разному. Donc la vue va parasiter le jugement. Таким образом, то, что мы видим, мешает нашему восприятию. Et le violoniste avec le Stradivarius va avoir une valeur considérable И скрипач со скрипкой Stradivarius будет иметь гораздо большую ценность. on va l'écouter musicalement. Мы будем слушать тот звук, который он производит, как музыку. Mais si moi je fais ça avec la table, on va pas l'écouter musicalement. Но если я буду такой же звук воспроизводить, водя рукой по столу, то это будет уже не музыка. C'est là que l'histoire de la radiophonie est importante, parce que la coupure de la vue et isoler simplement l'écoute change complètement le jugement. Именно поэтому появление радио сыграло такую важную роль в истории музыки. Оно разорвало слушание и видение и позволило по-другому воспринимать звуки. Et maintenant, si l'on écoute sans regarder et sans préjuger, И сегодня, когда мы слушаем звук, не видя его источника, не имея никаких предубеждений относительно этого источника, alors on va écouter l'organisation. мы слушаем то, как звук организован. Et c'est Varese qui a été le premier à dire « Je fais du son organisé ». И именно Варес первым говорил о том, что он создает организованный звук. Pierre Schaeffer et Pierre Henry ont inventé la musique concrète. Пьер Шефер и Пьер Анри изобрели конкретную музыку. Varese a inventé le mot son organisé. А Варес придумал термин «организованный звук». Ce sont deux grandes portes qui sont ouvertes. Таким образом открылись две важные двери. Par ces portes, tout le XXe siècle, toute la fin du XXe siècle et tout l'avenir de la musique est engagé. И через эти двери потянулся весь конец 20 века и все будущее музыки. Alors après arrivent les jeunes comme moi j'étais. Потом появляется молодое поколение, к которому когда-то относился я. Il y a eu Pierre Henry, il y a eu Stockhausen, Berriot, Cage, beaucoup de jeunes. Et moi, dans la deuxième génération, avec tous mes collègues du GRM.
Был, соответственно, Пьер Андре, Штокгаузен, Кейдж. И было потом второе поколение, к которому относился я и мои коллеги из группы музыкальных исследований. Mais aussi tous les groupes dans tous les pays du monde, en Amérique, à Varsovie, en Italie, en Angleterre, beaucoup de compositeurs. Но были не только мы, были еще многие другие группы из Америки, из Варшавы, из Индонезии, откуда хотите, группы и композиторы. Quel est mon propre travail? Quelle est ma particularité? В чем была особенность моей работы? Ma particularité était de réfléchir à l'écoute. Я задумался над процессом слушания. Et à cause de mon expérience de jeunesse, de mon enfance, И учитывая мой опыт из детства и юности, d'être sensible aux différentes catégories d'écoute. я очень чутко воспринимала разные категории слушания. Et même de chercher un mot pour caractériser cette position. И пытался найти точный термин, который мог бы описать эти разные типы слушания. Une famille de mots, Целую группу терминов, если хотите. acousmatique, Акусматический, acousmonium, акусматик, акусмониум, acousmathèque, акузматека, acousmographe, акузмограф. toute une famille de réflexions pour parler de la musique qui pose la question de la perception auditive. Целый ряд терминов, которые применяются к музыке, задающийся вопросом звукового восприятия. Ça ne fait pas faire de la meilleure musique. Дело не в том, чтобы создавать лучшую музыку. Réfléchir à la perception de la musique ne donne pas forcément un bon compositeur. Потому что тот, кто задумывается о восприятии музыки, не обязательно лучший композитор. Je n'ai aucune prétention musicale. И я не претендую на такую роль. Et je pense qu'on peut être un excellent compositeur sans réfléchir à toutes ces questions. Мне кажется, можно быть потрясающим композитором, даже если не задаваться всеми этими вопросами. Mais je pense que c'est intéressant aussi d'y réfléchir. Но мне лично было интересно ими задаться. Pour l'enseignement et pour préciser les idées. С точки зрения преподавания музыки и просто потому, что мне было интересно понять более точно некоторые идеи. C'est pour ça que ma première œuvre, И поэтому мое первое произведение, parce que j'ai commencé tard la musique, ma première œuvre, j'avais plus que 30 ans. которое я создал, когда мне было более 30 лет, я поздно начал заниматься музыкой. C'est déjà un vieux. Я был тогда уже не очень En tout молодым. cas, je n'étais plus jeune. Et j'ai pensé qu'on va essayer de faire une classification И я решил тогда сделать классификацию, dans les degrés de perception de la musique. классификацию степени восприятия музыки. Alors, par exemple, je pense que la première couche de perception est une écoute d'alerte. Мне кажется, что первый уровень восприятия музыки — это, как бы это перевести получше? L'alerte, c'est quand on est alerté. Тревога, опасность. Ну да, это восприятие тревоги. La première impression auditive est toujours attention. Первое звуковое впечатление — это всегда тревога и включение внимания. Alors, naturellement, je parle toujours de l'écoute pure, c'est-à-dire l'écoute sans information visuelle. Естественно, я говорю о чистом слушании, когда у вас нет никакой визуальной информации. L'écoute derrière le rideau. Слушание, когда между вами и источником звука занавес. Tout le monde sait que acousmatique vient de Pythagoras, qui était un philosophe grec. Все знают, что термин акусматика связан с именем греческого философа Пифагора, Et qui donnait un enseignement à plusieurs niveaux. который преподавал своим ученикам разными способами. Il avait ses élèves
anciens qui avaient déjà 2 ou 3 ans de travail à côté de lui. Рядом с ним сидели всегда ученики, которые уже несколько лет у него занимались. Et il parlait à ses élèves. И он прямо с ними разговаривал. Mais il y avait tous les jeunes nouveaux chaque année. И каждый год у него было множество новых молодых учеников, Et pour marquer la différence, il mettait un rideau. которые имели определенное отличие от старых, и был занавес, который их разделял. Et les nouveaux élèves étaient derrière le rideau. И молодые новые ученики сидели за занавесом. Et ils devaient écouter Они должны были слушать, sans voir le maître. но не могли видеть учителя. C'est la position acousmatique. Вот здесь мы говорим об акусматической позиции. Comme technique d'attention. Как техника внимания, привлечения внимания. Et aussi, je pense que Pythagore Более того, я считаю, что Пифагор n'avait pas la même façon de parler по-разному разговаривал directement à ses élèves, со своими старшими учениками. en pensant qu'il y a aussi des gens derrière le rideau. И в случаях, когда он знал, что за занавесом сидят еще молодые ученики. C'était une autre façon de parler parce que l'autre derrière le rideau doit comprendre aussi. Тогда он говорил по-другому, потому что понимал, что сидящие за занавесом также должны понять, что он говорит. Alors, ces différentes histoires sont intéressantes parce qu'elles sont toutes posent la question des capacités de l'écoute. Эти все истории всплыли, в частности, в последнее время, потому что они ставят вопрос способности слушать. Et c'est pour ça que j'ai essayé d'approfondir ces questions en faisant des musiques qui sont des exemples des différentes catégories d'écoute. И поэтому я попытался глубже развить эти понятия, делая произведения, являющиеся примером той или иной категории типа слушания. Et c'est ce que je vous propose modestement. И именно это я сегодня вам и представил. Rien de plus. Всего лишь. Rien de moins. И ни больше, ни меньше, чем это. Merci beaucoup. Спасибо за внимание.